Я сегодня открываю новую клавиатуру. Это 8-bit Do. Я уверен, что она точно лучше, чем клавиатура от Dark Project. Ладно, ребят, давайте открываем. Вот она. Ну, кстати, коробка, я честно скажу, что она прикольная. Она меня заинтриговала. Какой там комплект интересный. Я знаю, что там есть какие-то клавиши здоровые такие. Вот одна часть коробки, мы ее пока убираем. В общем, вот клавиатура. Она достаточно легкая, мне кажется, что она килограмм не весит. ДП весит килограмм, наверное, с чем-то. Так, ну комплект, ну, блин. Вот комплект. Буду по одному доставать, и вы будете смотреть на все. Так, друзья, первая часть комплекта. О, слушайте, ну прикольно. Какие-то наклейки. Брошюрка. Вот такой кабель, посмотрите. Ну вот какая-то такая приблуда у нас есть в комплекте. Хрен его знает, для чего она нужна. Я, честно говоря, не знаю. А, здесь у нас свечи. Слушайте, свечи Gateron, кстати. Gateron. Ага. Хо-хо-хо-хо. Что это такое? Посмотрите, сколько смазки, а? Смазки они не пожалели. Смазки они добавили сюда, дай боже. Зачем только, я не очень понимаю. Ну ладно, хорошо. Так, а здесь у нас что? Здесь у нас свич достался вместе с вот этим, блин, господи, сколько смазки. А здесь то же самое, здесь точно такой же свич. Смазка осталась у меня даже на руках. Ну, в общем, абсолютно ненужная приблуда. Хрен его знает, зачем они ее сюда положили. Я ее пока вот так в сторону убираю. Ну, короче, вот вся комплектация, друзья. Я старался, я готовился. В общем, вот у нас ретро-клавиатура, которая стоит на 10,5 тысяч рублей дороже, чем вот эта ретро-клавиатура. Это битва двух ретро-клавиатур, условно. Я сразу отмечу, что Vortex, конечно, намного тяжелее, прям значительно тяжелее. Прям значительно тяжелее. Если эта клава реально окажется не хуже Vortex, это будет очень круто. Начинаем на нее смотреть. Мне реально интересно. Очень. Не сказать, что прям очень сильно мне интересно. Я не думаю, что я как-то сильно удивлюсь, объективно. Но я уже хочу сказать, что она мне нравится больше, чем Dark Project. Ощущается она, конечно, но максимально дешево. Ну, максимально. То есть вот этот Vortex за счет силиконовой шумоизоляции, невероятного количества, которое здесь находится, он ощущается намного дороже. Вот эта штука, ну, действительно дешевле смотрится. Еще далеко ходить. Показываю заднюю часть. Клавиатура не регулируется по высоте, есть просто ножки. Но выглядит прикольно. Вот это ретро-история. Так я понимаю, что вот это, наверное, у нас как раз... Да, радиоканальный ресивер. Она очень легкая. И чувствуется, что здесь, ну-ка давайте. Здесь пусто, конечно, да, как в голове у тех, кто рекламирует Dark Project. Здесь пусто. Здесь нет никакой шумоизоляции. Я, конечно, ее разбирать не буду, но в этом нет смысла, потому что, ну, вот, послушайте. Ну, пустота. Если мы начинаем стучать по Vortex, у Vortex шумоизоляции колоссальное количество. Вот это все, это шумоизоляция. Но я вам сразу скажу, что, конечно, мне Vortex нравится больше, я 10 тысяч переплатил бы. Если у меня стоял выбор покупать эту или эту клавиатуру, конечно, я бы взял Vortex, сразу говорю. Короче, с задней частью мы разобрались. По бокам, да, посмотрим по бокам. По бокам у нас особо ничего интересного нету. Опять же, друзья, ну, посмотрите. Ох, ни хрена себе. Ни хрена себе. А я не знал, а что это такое за дырочки? Ну, Type-C. И дырочки. Ну, смотрите, ребят, лицевая часть. Это, конечно, чистый ретро. Вот я включаю Bluetooth, и загорается красная лампочка. Смотрите. Ну, прикольно. Но выглядит прикольно, то есть так аутентично, скажем так. Реально. Здесь у нас получается, ну, посмотрите, друзья, регулировки все. Она работает по Bluetooth, она работает по радиоканалу, она работает по проводу, она работает абсолютно по всем возможным интерфейсам подключения. Но звук, конечно, отвратительный. Ну, не то чтобы прям отвратительный, то есть... Кликающие свечи, она же hot swap, то есть вы, по идее, можете все поменять. Но это просто кликающие свечи. Я уверен, что если сюда поставить какие-то другие свечи, может, она будет лучше звучать. Я прям реально уверен в этом. Стабилизаторы, кстати, смазаны. Реально, ну, стабилизаторы смазаны. Стабилизаторы, вот, смотрите, другой стабилизатор тоже смазано все. И смазку вы видите прекрасно. Вы просто прекрасно видите смазку. Все смазано. Прикольно, да? Но звук... Опять же, сейчас я его тестировать не буду, я потом поставлю ее на стол, немножко потайплю, но что-то в этом есть. Ну вот как звучит, например, Vortex, который стоит 18,5 тысяч рублей, да? И вот эта клавиатура. Vortex лучше звучит, но и стоит на 10,5 тысяч дороже. На кейкап смотрим, ребята, давайте. Смотрим на кейкапы. Ну, вот толщина стенок. Смотрите на нее внимательно, на эту толщину стенок.
Я думаю, что да, ну, миллиметр-полтора точно есть. Крестовина, как мне вчера написали, ты грязный колхозник, не знаешь, что нет стема у кейкапа, есть только крестовина. Вот крестовина аккуратно сделана, вопросов она не вызывает. Трещин, дырочек каких-то там непонятных нету. Нормально, нормальный кейкап. И вот смотрите на Backspace, друзья. Тоже достаточно толстые стенки, 1,5 миллиметра, наверное, минимум. Это по БТ-кепке, я думаю, даблшот наверняка. И пробел, тоже толстенный пробел. Тоже толстенный. Гнется, скручивается прекрасно. Кейкапы по качеству намного выше, чем Dark Project'овские кейкапы вчерашние. Вот реально выше, просто приятнее. Приятнее покрытие. Ну, я честно говорю, если бы я выбирал между ДП и вот этой штукой, я бы взял ее. 500 рублей сэкономил еще. Добавил бы лучше эти 500 рублей к 2000 и купил какие-нибудь акапиано и поставил бы их сюда. И звук, конечно, поменялся бы кардинально, просто кардинально. Так, давайте послушаем, как стабилизаторы звучат. Слушайте, смотрите, друзья, пробел. Знаете, что можно сделать? Ну, пробел вы услышали, да? Как звучит? Мне кажется, нормально звучит пробел. Реально нормально. Можно вот послушайте пробел на Вортексе. И знаете, что я сейчас сделаю? Я сейчас поменяю свечи, я достану черри из Вортекса и поставлю как раз вот черри вортексовские. Тут нету случайно пуллера? Вот, пуллер. Я беру вот этот пуллер. Я беру 8-бит клавиатуру. Достаю отсюда вот этот свич. А, это каилы. Это каилы кликающие. Здесь стоят кликающие каилы в этой клавиатуре. Но звук говно... Не хочу говорить это слово. Короче, между печатной платой и плейтом есть шумоизоляция. Она вроде как силиконовая. Да, силиконовая шумка между платой и плейтом. Прикольно. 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 Смотрите, что мы сейчас делаем. Мы достаем, получается, из Вортекса. У этого Вортекса такая же силиконовая шумоизоляция. Просто прозрачная. Но здесь, кстати, стабилизаторы абсолютно не смазаны. Вы можете это видеть. Клавиатура стоит на 10,5 тысяч рублей дороже. Здесь стабы не смазаны, но они PCB. Здесь, конечно, вот 8-бит DO все-таки plate mount стабы. Вставляем черри. Мы вставили черри. Смотрите. Момент X. Ну вот все, я поставил черри вместо кликающей. Ну смазано же. Ну смазано, ну гремит, конечно, но... Но вы помните, какой звук был на Вортексе? То есть здесь стабы смазаны лучше. Я хочу честно сказать, что вот эта клава неплохая. То есть за 8 тысяч рублей она реально неплохая. Да, здесь, конечно, кликающие свечи каил, но хотя бы стабилизаторы смазаны. То есть вот у Вортекса, если мы сейчас в Вортекс, вот в этот вот засунем Вортекс, 18,5 стоит. Мы засунем сюда каилы, засунули, накинем пробел, вот послушайте. Это Vortex с каилами кликающими, которые изначально стоят вот в этой вот серой 8-бит DO клавиатуре. И клавиатура 8, ну, в общем, вы поняли, да, с свечами Cherry Red от Vortex. Ну, очевидно же, что звук в этой клаве лучше, банально лучше, чем в Vortex. То есть, если сюда... докинуть свечи, нормальные, какие-нибудь приятные линейные свечи, то она будет звучать лучше, чем звучит Vortex. И она будет дешевле. И она будет больше. Но для меня это идеальный вариант по размеру. Вот эта штука, конечно, она маленькая совсем. И если я прекрасно понимаю, что я не хочу переплачивать 10 тысяч рублей с половиной, то я, конечно, возьму себе. Но при том, что выглядит она не хуже, но реально не хуже. Конечно, Vortex кажется более сбитым, более крепким, собранным. Но, ребят, ну разница более чем двухзначная. Каил так себе, свечи, реально так себе. Я думаю, что самые дешевые свечи. Но если мы, например, вот возьмем кепку от Vortex и кепку от этой клавиатуры, начнем их сравнивать. Вот у нас получается 8 бит. Вот у нас... Vortex не хочет, чтобы я сравнивал его. Вот, смотрите, но они абсолютно идентичные. Ну, то есть разницы никакой. Я честно говорю, я разницы в материалах вообще не вижу. Я реально не вижу. Здесь немножко другой. Вот это чисто Cherry профайл у Vortex. Это какой-то другой профайл, не знаю, MDA профайл, хрен знает. Я в профайлах тоже анек и колхозник, ничего не знаю, к сожалению. Поэтому сказать не могу. Но, например, вот пробел Vortex, вот пробел Vortex, я его начинаю скручивать, невероятно, я люблю же все скручивать. И вот пробел, получается, 8 бит. Он крепче, блин.
он реально как-то, ну, стенки толще, что ли. Ну, смотрите, ребят, опять же, я показываю две клавиатуры и два пробела. Пробел одной клавиатуры стоит 18,5 тысяч рублей, пробел другой 8 тысяч рублей. И самый большой плюс вот этой штуки, у нее встроенный аккумулятор. Здесь батарейки, блин, в Vortex. Здесь встроенный аккумулятор. Ну, я не знаю. Я искренне совершенно говорю вам, что я вот эту клавиатуру бы себе купил, если бы я искал себе какую-нибудь ретро-клаву, конечно, я взял бы ее вместо Vortex. Ее можно разобрать действительно, можно сделать tape mode, можно сделать все что угодно абсолютно, и у вас будет достойная механика за 3 копейки. Здесь алюминиевый плейт в этой клавиатуре. Вот по поводу качества корпуса, друзья, ну вот я ее пытаюсь своей силой сжимать, скручивать, она не скручивается, учитывая, что здесь шумки нету никакой. Если я начинаю скручивать Vortex, слышите? Вы услышали наверняка, еще раз. Блин, во! Ну нахера он нужен, этот Vortex, блин, если есть вот эта клава. Все. Короче, я нашел Endgame ретро клавиатуру, которую можно действительно купить. Вот эта штука, она реально неплохая. Она действительно неплохая. То есть, из, наверное, всего, что я за последнее время снимал и обозревал, всех ардоров, Dark Project, всего остального, вот эта штука, она лучше всех. Опять же, учитывая ее минимальную цену. Но она реально очень дешевая. 8 тысяч рублей. По современным меркам это реально дешево. Конечно, если вот оценивать его как человек, который много чего перепробовал, то я бы себе ее точно не купил никогда. Потому что я просто не любитель таких клавиатур. Я лучше переплачу там условные 10 тысяч и возьму что-то уже поприятнее значительно. Но если у вас ограниченный бюджет, там хочется что-то необычное, то вот 8 тысяч рублей, прикольная клава реально. Сейчас, короче, послушайте тайпинг. Мне кажется, что звона никакого нету вообще. Ну, вроде бы звук достойный. Ну, как достойный? Ну, опять же, это кликающая клавиатура. Но в кликающих свечах что-то есть. Что-то есть. Что-то такое, звук старости определенный. Ну, у нее прикольный тайпинг. У нее реально прикольный тайпинг. Меня от него не воротит. Мне нравится ее размер. Мне нравится, что это TKL клавиатура. Мне нравится, что много места между клавишами. Потому что вот эта штука, она меньше. Она не такая удобная. Мне печатать вот на этой клаве прям приятно. Я сейчас начинаю тарабанить. Я понимаю, что я мог бы на ней печатать совершенно спокойно. Я не знаю, 10 тысяч, конечно. Опять же, ну, с другой стороны, что такое сейчас 10 тысяч? Это ничто абсолютно. Стоит ли она этих денег или не стоит, это хрен его знает, другой вопрос совершенно. Но за 8 вроде бы вот она имеет право на жизнь. Но опять же, друзья, сравниваю ее вот с Vortex, вот этим вот злосчастным, от которого я тоже не получаю удовольствия никакого. Vortex стоит на 10,5 тысяч дороже. Переплатил бы я 10,5 тысяч за Vortex? Да нет, конечно. Я бы вот эту штуку купил и забил бы на все. Ну, свечи бы, наверное, поменял. Но опять же, я не свечной меняла.